Всем доброго времени суток. Вы на канале «Ну что, свяжем?» И я Оля, мой канал об узорах крючком. Рада приветствовать новичков, гостей на своем канале. Добро пожаловать, заходите, не стесняйтесь, гуляйте по каналу, смотрите видео. Обязательно заглядывайте в плейлисты, узорчиков уже очень много. И для вашего удобства они собраны небольшие коллекции под названием плейлистов. Надеюсь, видео вам понравится, вы оставите свои лайки, напишите комментарии. Не забудьте подписаться на канал, чтобы его не потерять. И нажимайте на колокольчик, так вы узнаете, когда на канале появятся новые видео. Своим постоянным зрителям, своим подписчикам отдельный привет, слова благодарности. Много разных стран, много разных городов. Спасибо огромное. Приятно читать ваши комментарии, отзывы. Я к вам сегодня с новым узорчиком и с ниточками, с которыми мы уже работали, но давно не показывала этих узорчиков с этими ниточками. Итак, смотрите, новички, кто еще не пробовал, не вязал. Называются они Yarn Art Jeans. Это ниточки 55% хлопок, 45% акрил. Метраж в 50 граммах находится 160 метров. И нам здесь производитель рекомендует, берите крючок 3,5 миллиметра. Вот, берем 3,5 миллиметра и приступаем к узорчику. Узорчик сегодня несложный. Узорчик сегодня будет состоять из двух цветов, как правило, как всегда, да. Вы можете вязать одним цветом, двумя, тремя, можете брать остаточки, то есть на ваше усмотрение, никто вас не ограничивает. Давайте начнем, например, с такого молочного, да, или такого бежевого цвета. Кто давно на канале знает, что я делаю небольшие образцы, буквально в районе 30 петелек, а сегодня будет небольшое исключение. Мы с вами сегодня сделаем всего лишь только 20 петелек. Узорчик простой, понятный, и вы сразу же сможете его спокойно вязать. Схемки данного узорчика нет. Узорчик я просто увидела, решила повторить. Есть желание, так скажем, показать, поделиться с вами. Итак, давайте наберем, например, 20 воздушных петелек. Этого будет вполне достаточно. Итак, петелька фиксации. Все как всегда, без особенностей. Эту петельку мы не считаем при наборе. Итак, 20 воздушных петелек. Поехали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Вот. Пусть будет такой небольшой образец, этого будет нам достаточно. Далее смотрите, что мы делаем. Одну воздушную петельку и считаем вторую петельку от крючка. 1, 2, во вторую петельку ныряем и провязываем столбик без накида. Есть. Следующую петельку опять берем, ныряем в эту косичку, да, вытягиваем ниточку и провязываем 2 петельки вместе. Столбик без накида. И так далее. Мы с вами должны будем провязать весь ряд столбиками без накида. Это будет наш еще пока не узорчик, это будет вспомогательный ряд, от него мы будем отталкиваться и в дальнейшем вязать узорчик. Договорились? Итак, давайте довяжем до конца ряда. Если вы набирали точно так же, как и я, 20 воздушных петелек, то должно у вас получиться 20 столбиков без накида. Угу. Все, до конца ряда, а в конце ряда я вас встречаю. Так, вот такая вот маленькая тоненькая дорожка у нас получилась. А дальше приступаем непосредственно к узорчику. Сделали одну воздушную петельку, поворот, сюда же нырнули и провязали столбик без накида. Следующий столбик получается точно так же провязываем столбиком без накида, следующий столбик столбиком без накида и так далее до конца ряда. И должны вы таких вот рядов провязать из столбиков 3. То есть вместе с наборным рядом, вот с этим вот рядом, да, у вас получится их 4. То есть сейчас вы провязываете первый, второй, третий. Не сложно? Не сложно. Смотрите, считайте обязательно. Если вы набирали точно так же 20 петелек, у вас должно быть все ряды 20 столбиков без накида. Понятно? Если вдруг прибавили или убавили, обязательно распускайте, потому что узор может у вас либо сузиться, либо расшириться. Все, несложно. Довязывайте первый ряд самостоятельно столбиками без накида. И получается еще 2 ряда. По итогу, повторюсь, у вас должно быть 4 ряда. 1, 2, 3, 4. Столбиками без накида. Давайте, несложно. Встречаю вас через 3 рядочка. Так, смотрите, вот мы провязали, да, наша такая широкая полосочка. Первый ряд наборный и 3 ряда столбиков без накида. Это уже непосредственно сам узорчик. Итак, смотрите. Последний столбик я провязала не до конца, 2 петельки на крючке, потому что буду добавлять новую ниточку, новый цвет. Если вы собираетесь вязать тем же цветом, то продолжайте дальше вязать. Да? Если новички, кто еще не знает, как мы меняем цвет, вводим в вязание, смотрите. Вот
Например, остаются на столбике, неважно какой столбик, с накидом, с двумя, с тремя накидами, да, столбик без накида, остаются 2 последние петельки на крючке, и мы эти 2 последние петельки провязываем новой ниточкой. Раз, видите, ее в вязании не видно, но она уже в процессе вязания есть. Делаем одну воздушную петельку по узорчику, подтягиваем, получается, вот такую молочную, подтягиваем нашу вот такую такой коралловый цвет интересный, поворот. И теперь смотрите, самое интересное начинается. Ныряем вот в этот первый самый столбик. Раз. Вытянули ниточку. Стоп. Смотрите, следующий ряд наш, второй. Видите? Тоже столбик. В него ныряем. Вытягиваем ниточку. Стоп. И третий ряд. Ныряем. То есть все вертикально друг под дружкой столбики стоят. Стоп. И когда у нас 4 петельки на крючке, мы их провязываем вместе. Раз. И все. Идем дальше. Вот наш следующий столбик. Вначале берем первый столбик, петельку вытащили, да, ниточку, стоп. Под ним, видите, второй столбик, вот второй столбик. Под ним второй столбик, в него ныряем, вытягиваем ниточку, стоп. И в третий точно так же ныряем, вытягиваем ниточку, стоп. Все вместе провязали, и у нас вот такая вот получается красота. Идем дальше опять. Столбик первый, столбик второй, под ним столбик третий. То есть все столбики вертикально вниз. 4 петельки на крючке, провязали. И так далее. Каждый столбик, не пропуская, вот так вот провязываем. Столбики друг под дружкой. Все, раз, два, три. Провязали. Да, узорчик будет плотненький за счет того, что, во-первых, он сделан столбиками без накида, да, а потом еще сверху вот такие вот как бы веточки. Оп, понятно? Смотрите, какая получается по итогу красота. Давайте до конца ряда провязываем. В конце ряда я вас встречаю. Так, смотрите, вот мы провязали, получается, до конца. И мы можем последний столбик провязывать такой же лапкой, да, веточкой. А можем, смотрите, как сделать. Накид в первый столбик, да, самый верхний ввели крючок, вытянули ниточку и провязали все 3 петельки вместе. Раз, и все. Воздушная петелька, и оставляем нашу коралловую ниточку, переключаемся опять на нашу молочную ниточку. Смотрите. Беремся за наш первый столбик коралловой ниточки, вытягиваем петельку, воздушная петля, и сюда же делаем столбик без накида. Все, переключились на молочную ниточку. Идем дальше. Провязываем в каждый столбик предыдущего ряда, то есть в каждую верхушку кораллового цвета, мы провязываем столбик без накида. И вот сейчас у нас как бы будет это вспомогательный ряд наш, да, ряд переключения, а затем еще 3 ряда таких же столбиков без накида. То есть по итогу мы должны с вами будем провязать 4 ряда столбиков без накида. Это первый и еще 3. Договорились? Все, давайте провязывайте самостоятельно 4 ряда столбиков без накида, и мы с вами встречаемся. Давайте, у вас получится. Так, смотрите, опять провязали 4 ряда, да, 1, 2, 3, 4 столбиков без накида. Ниточку я уже убрала, отрезала. И я буду опять присоединять эту же ниточку. Вы можете присоединять любую другую, да, можете использовать остаточки ниточек. Опять точно так же оставляем 2 петельки на крючке и провязываем эти 2 петельки новой ниточкой. Воздушная петелька по узорчику, подтянули вот эту молочную ниточку, поворот. И сюда же, да, будем провязывать непосредственно наши столбики. Итак, раз, опускаемся вниз, 2, опускаемся вниз, 3. Провязали вместе, первый столбик готов. Следующий столбик точно так же. 1, 2, 3. Все, ничего сложного. То есть получается, одним цветом вы провязываете столбики без накида, а вторым цветом, ну, может быть, третьим, четвертым, пятым, да, вы провязываете непосредственно вот такие вот лапки. Оставляйте в комментариях, как можно назвать непосредственно данный декор, как можно его еще назвать, кроме как лапки. Половина звездочки. Как-то еще интересно. Все, вот, смотрите, вот такая вот получается красота. Давайте сделаем небольшой образец, да, ну, немножечко его еще вырастим, посмотрим, что в итоге получается. Договорились? Давайте встречаемся через несколько рядочков. Так, смотрите, провязала несколько рядочков. Что в итоге получается? Вот такая вот красота. Это получается лицевая сторона. Смотрите изнаночку.
Может быть, кому-то понравится, наоборот, изнанка. Смотрите, тоже как вариант, да? И можно, смотрите, как использовать. Получается, светлый фон, да, непосредственно лапки могут быть цветные. Либо наоборот, фон может быть темным, лапки могут быть светлые, как угодно. Можете ряд пускать одним цветом, ряд вторым цветом, ряд третьим, четвертым и так далее, и так далее. Узорчик, смотрите, плотненький получается. В первую очередь в голову что приходит? Ну, возможно, это чехол, так? Возможно, это сумочка, косметичка и так далее. То есть плотный узор. Если возьмете еще полипропиленовый шнур, да, полиэфирный шнур, вообще будет классно. Опять же, смотрите, ковер может быть оригинальный. Ну, естественно, куда кардиган, снуд, шапочка, шарфик. Жду в комментариях, куда можно использовать данный узорчик. Да? Давайте замерим. Получается, мы набирали 20 воздушных петелек. Если это же крючок, это же пряжа, и этот же получается плотность вязания, то 20 петелек это в нашем случае, ну без тепловой обработки, да, 13,5 сантиметров. А здесь получается 4 ряда в начале были, да, раз, два, три, 4. 4 ряда получается по 4, это 16 рядов, 17, 18 и оранжевый 19, 20, 21, 22. 22 ряда. Видите, какой плотный узорчик? Это получается 10 сантиметров с хвостиком. Вот такой вот плотный узорчик получается. Попробовать нужно обязательно из разных ниточек. Естественно, если ниточки будут летнего варианта, то есть хлопочек, да, микрофибра, это будет топичек, майка. Если это будет зимний вариант, более толстые нитки, естественно, представляете, какой-то будет такой массивный, такой большой шарф, например. Да? Итак, надеюсь, видео вам понравилось. Обязательно оставляйте свои лайки, комментарии. Не забудьте подписаться, кто еще этого не сделал. Нажимайте на колокольчик, чтобы узнать, когда на канале появится новое видео. И под видео находится стрелочка «Поделиться с друзьями». Делитесь с друзьями, с подружками в соцсетях. Заранее спасибо вам большое. Ну и спасибо, что смотрели видео до конца. До новых видео. Всем ровных петелек. Пока-пока.